как возвращаешься после долгого путешествия как-то в родную гавань. Знаешь, как твой корабль уставшего скитальца вернулся в свое теплое домашнее русло. Вот когда вот я встретился с Юлей глазами, мне показалось, что мы опять встретились сквозь какие-то расстояния долгие, может, даже через жизни. Человек делает выбор, да, на всю жизнь. Вот я именно ждала вот этого момента, то, что он решит, то, что он хочет быть со мной всю жизнь. Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. Wanna cut me down? I'm gonna send a flood, gonna drown them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Интервью, такое испытание. Собака, как я тебе завидую. Ты можешь выражать свои чувства просто с помощью языка, но без слов. Просто пустив слюну на хозяина. Я хочу, чтобы Юля знала, что я всегда буду пускать слюну на нее. Он всегда должен знать, что я его очень люблю, что я им горжусь. Что она может просто повернуться назад, а там будет ее мурлыкающий Мурс. Что я считаю, что он самый лучший человек на Земле. Александр и Юлия, я объявляю вас мужем и женой!